Доктор Кот. Лечит животик мой, лечит. Все, закончил свое дело. Улегся. Вылечил животик. Так, дверь открылась. Опа! Учитесь. Что, прям бесплатно? Прям бесплатно. Прям бесплатно. Прям бесплатно. Прям бесплатно. Прям бесплатно. Прям. Все. Вот как здесь. Кира. Можешь написать? Я не понимаю, как ты объяснять. Кира. Так, она у нас сколько стоит такого времени? Час заряжается, а потом бегает. Да? Угу. Кира, кыс. Вот такие они. Котя, что ты там харю плещешь? Поближе в морду. Так ты шаренька. Шарюшка. Китя. Шарик. Идем кушать. Идем кушать. Идешь? Пойдем кушать. Идем. Шарик. Ну тут такой ленивый, блин. Тебе может кушать сюда принести еще. Сурок, блин. Так, Вася, побежали, Вася. Также хочу сказать о том, что такие попытки, они бессмысленны. И будет с каждым, кто придет на нашу землю. Пацаны доблестно прячутся. И невозмутимый, как всегда, старшина. Планове виведення військ з Дебальцевого і котла в місті не було. Про це заявив сьогодні Петро Порошенко перед вилітом на схід. Ми стверджували і довели. Дебальцево знаходилось під нашим контролем. Ніякого оточення не було.
Спасатель. О, когтями прям. Опасно. Вот, опасно. Вот. Быч!